Всем привет! Я знаю, что многие будут смотреть это видео в записи, потому как утро, в Израиле утро, а в Казахстане те, кто меня смотрят, они сейчас едут на работу. Поэтому счастливо вам добраться до работы. Собственно говоря, о чем хотел пойти речь. Так по-быстрому расскажем. Кто-то даже решил присоединиться в реальном времени. Круто. Приветик. Значит, смотрим. Сегодня речь пойдет про кризисы. Меня уже давно, на самом деле, просят сделать видео, как сформулировать тему по видео, чтобы это уложилось там 15-20 минут общей темы. Тема достаточно сложная. Вот. Фишка в том, что никакой информации по кризисам созревания у аутистов на самом деле нет. То есть дело в том, что у людей, которые работают с аутистами, банально нет выборки. Они не могут никак договориться, на каких же аутистов мы смотрим, у каких аутистов какие кризисы, где проходят. А фишка в том, что они все время пытаются привязать этот процесс к процессу созревания у нейротипиков, поэтому у них проблемы. Потому что у них нет выборки, они не знают, как собирать статистику. Потому что, чтобы собирать статистику, нужно, чтобы была выборка, чтобы знать, по каким четко критериям вот этих мы смотрим, а этих мы не смотрим. А у них нету отбора. Каждый пилит что во что гораздо. Поэтому единственный вариант был здесь наблюдать именно аутистов и смотреть, что они рассказывают, когда и что у них происходило. Поэтому первый вывод, который мы можем сделать про кризисы созревания у аутистов, что созревание и переходы инициируются тогда, когда это надо. И привязать какой-то момент это к возрасту, как это происходит у консерваторов, когда у них это начинает происходить просто потому, что мама сказала, да, нет, на самом деле у консерваторов все привязано к гормональным перестройкам. Как это происходит у аутистов, у меня, к сожалению, данные только внешних наблюдений. То есть те, которые я делала сама по блогам, по рассказам, по наблюдениям, которые я видела. Но так как показывает практика и как показывает общение, когда спрашиваешь, вот это так было? Да, это было так. Это было так, это было так. То есть, когда начинаешь родителей аутиста спрашивать, вот так проходил, да, вот так проходил. То есть это показывает, что как минимум часть моих наблюдений, да, 70% они верны. Поэтому, да, кому не нравится эта классификация, он может всегда инициировать свою, там провести наблюдение, найти выборку 30-40 тысяч человек, посмотреть, найти там. Я всегда готова, как говорится, доработать теорию. Так что если вы меня, так сказать, готовы поправить и готовы предоставить данные по этому вопросу, я всегда в теме. Собственно говоря, как это выглядит? Кризисы у аутиста инициируются. Что мы называем кризисом? Это когда человек проходит какую-то стадию созревания, да, то есть почему-то, как это говорят, кризис среднего возраста, да, но все забывают, что есть масса других, да, моментов стадии созревания. Просто у консерваторов это момент, когда консерватор на полгода превращается в аутиста, да. Шутка. Нет, на самом деле просто это такой момент, когда консерватор реально что-то сам переосмысливает. Поэтому он становится, ужасно неудобным. И в этот момент, почему все говорят кризис среднего возраста, а то, что у тебя там до этого был кризис 3 лет, никто не хочет вспомнить, когда ребенка бомбило там по-страшному. Но при этом нет, он был такой удобный. Вот это и печально, что родители обращают внимание на созревание ребенка, на его какие-то сложности, только когда ребенка начинает бомбить так, что крышу пробивает. У консерваторов это происходит в 12 лет, да, вот у них
половое созревание, гормон гуляет и крышу рвет. Вот. Поскольку, соответственно, у аутиста гормон гуляет постоянно, то привязать, как сказать, кризис исключительно только к половому созреванию нельзя. Собственно говоря, можно по наблюдениям выделить несколько этапов, таких, которые, ну, более-менее общие для всех, но в принципе любой этап следующий инициируется, когда к нему пришло время. То есть, если вы с вашим ребенком, да, профукали один этап, ничего страшного, это можно инициировать в любой момент, и я в конце видео расскажу как. Соответственно, переходим к аутистам. В 1,5 года, по моим наблюдениям, 1,5 реже в 2, аутист проходит первую переоценку своего организма, первую переоценку своего ресурса, проводит, так сказать, инвентаризацию своих навыков, то есть до 2 аутист учит все. Все, что позволяет ему его ресурс, то есть хватает любую информацию. В 1,5 года он, соответственно, начинает проводить инвентаризацию по принципу достает все свои навыки, смотрит, ага, вот это мне в будущем будет надо, а вот это мне в будущем будет не надо. Соответственно, вот этот вот навык мы оставим, а вот этот пока не нужен, потому что я не знаю, что произойдет потом, я не знаю, что можно будет, что нужно будет. Но вот сейчас мама со мной особо не разговаривает. Мама меня кормит, мама меня поет. То есть еда, вода, базовые жизненные удовлетворения, то есть чтобы я не сдох, мне дается. Соответственно, мне дается это по автомату, без каких-либо запросов, так сказать, с моей стороны. Никакого диалога, пока я учил слова, не ведется. То есть даже если... Я сейчас вернусь. Никакого диалога не ведется. И что происходит? Ребенок решает, окей. Ну, решает, это как бы так, очень условно сказано, ну, то есть на биологическом уровне, что речь, как процесс очень ресурсозатратный, сейчас не нужна. Гораздо проще перейти на жесты. Вот. Мама же мне козу делает, мама же со мной жестами общается, я же маму понимаю. Собственно говоря, заплакал, принесли поесть. Закричал, поменяли подгузник. В чем проблема? Зачем вообще нужна речь? Это процесс очень ресурсозатратный. Вот, соответственно, что? Это можно убрать. И до момента, пока в 6 лет потребуется, заново. Аутист чаще всего ходит без речи. Ну, это не всех аутистов касается, но это одна серьезная причина вот такого вот отката. Как-то говорят, это откат в 1,5 года, прививки там приплетают. Нет. Конечно, вы можете получить сброс, соответственно, навыков. Я расскажу, почему в любом возрасте, произведя любую манипуляцию со здоровьем, но фишка в том, что вы можете то же самое получить, просто заболев. Продолжим. Значит, следующий такой серьезный момент созревания, который выделяется у аутистов, который я выделила, по крайней мере, это тот самый пресловутый кризис «я сам», который происходит в 6 лет. То есть, в отличие от консерваторов, которым инициирует самостоятельность года в 3, вот. Почему? Потому что он должен быть удобный и уметь ходить на горшок сам, и еще выливать желательно его сам, потому что родителям некогда, родителям на работу бежать надо. Вот. И консерватор это хавает, потому что он свой ресурс не контролирует, он наследует общественные нормы по умолчанию. У него процесс мышления автоматизирован, значит, он не может, соответственно, создавать для себя шаблоны для мышления сам. Вот, соответственно, у него нет выбора, он наследует, ему сказали надо, значит надо, он будет на это тратить ресурсы. Аутист на это дело не пойдет.
Кризис созревания «я сам» у него происходит тогда, когда он готов к этой самостоятельности. В среднем это происходит от 5 до 7 лет. То есть это может быть чуть раньше, это может быть чуть позже, но в среднем по запросу, когда человек готов к самостоятельности, и когда ему начинают позволять проявлять эту самостоятельность, то есть, грубо говоря, если вы, начиная с 4 лет, ну или хотя бы с 5, не даете ребенку возможности действовать самостоятельно, он так и будет ждать, что вы ему все принесете. То есть, начиная с 6, вот с этого кризиса, все следующие перестройки инициируются по требованию, по необходимости. То есть, когда у человека появляется необходимость действовать самостоятельно, инициируется кризис самостоятельности. В другой момент кризиса самостоятельности не инициируется. Но вот тут есть одна большая запара. В 10 лет у аутиста начинается половое созревание. То есть он начинает себя осознавать как существо, которое ищет противоположный пол, извините. То есть в 10 лет начинается переходный возраст. То есть если посмотреть на аутистов, в среднем уже в 10 лет у них начинается гормональная бомбежка. То есть практически всех, кого я читала, в 10 лет уже срывала башню. Во-первых, что я 10 в 11. То есть если до этого кризис самостоятельности не пройден, ребенок по-прежнему выражает из себя маленького ребенка, то следующий этап – это человек, который не имеет личных границ. То есть он не знает. Дело в том, что кризис самостоятельности у аутиста еще вкладывает в тот момент, что он отделяется от родителя и осознает личные границы другого человека, что кроме него есть другие люди. Если до 10 лет кризис самостоятельности не пройден, то с 10 лет мы начинаем формировать человека, который, извините, паразит, и он сидит на... Причем я сейчас не говорю об умственных способностях, я не говорю о каких-то способностях там мышления, не мышления, но я говорю о формировании личности. Так вот, если не пройден кризис самостоятельности, не дали ребенку вообще ничего делать самому, вот, не дали такой возможности, не дали такой необходимости, то в таком случае, соответственно, у него нет обязанностей, то как говорится, потому что, извините, здесь нельзя это никак связать с умственными способностями. Да, можно привести к физиологии, но обязанности должны быть у каждого. Потому что если у ребенка нет обязанностей, то он, извините, чувак, который считает, что мир вращается вокруг него. Это... А вот тут, кстати, я хочу сказать одну вещь, которая очень важна для понимания, и она очень важна в данный момент, какой человек окружает ребенка. В смысле, какие люди. Потому что переходный возраст – это момент, когда человек начинает осознавать себя, что он взрослый. Что он взрослая единица, которая может выживать самостоятельно, в принципе. Вот. То есть, почему? Потому что уже может размножаться и делать детей. Значит, должен выживать самостоятельно. Соответственно, что он делает в этот момент? Он наблюдает окружающую среду. То есть, что происходит в окружающей среде? Если в окружающей среде у вас дома есть какой-нибудь чувак, который сидит на шее у родителей, ну, например, старший брат лет 20, который, соответственно, украшает собой мир, вот, там, я не знаю, какой-то родственник. Если у вас есть такой чувак, который сидит, ни хрена не делает, и целый день, как говорится, развлекается, то есть я не говорю о том, чтобы работать дома. Работать дома – это другое. Человек сидит, работает дома, молодец. Но когда чувак, соответственно, сидит и ничего не делает, ничего не производит, украшает собой мир и радуется жизни, вот такой вот он замечательный, и родители, не дай бог, еще его содержат, то аутист в первую очередь хапнет эту
модель поведения. Почему? Ну вот ему можно, он так живет, у него так получается, а почему мне нельзя? У аутиста очень серьезно пишется программа. Всем можно, значит мне можно. Вот ему можно, значит мне тоже можно. Если ему нельзя, значит никому нельзя. То есть вот никому, значит никому. Если ему можно, значит можно и мне тоже. А почему такая модель хапается в первую очередь? Потому что она тратит гораздо меньше ресурса. Значит, и естественно, когда человек может не тратить ресурс, у аутиста при его мониторинге ресурсов вперед с песней, чтобы не получить еще одного чувака, который украшает мир. Вот. Соответственно, смотрите, чтобы в окружении аутистов не было вот таких кадров. Речь не идет про человека больного, речь не идет про человека, который не может. Речь идет именно про чувака, который сидит и ничего не делает. Это очень плохо в окружении аутиста. Я прошу это понять. В 6 лет, во время прохождения кризиса «Я сам», у аутиста формируется специнтерес. До 6 лет он пробует все. Как только пройден кризис «Я сам», соответственно, мадам, вы вообще о чем сейчас? Я не понял. Я достаточно хорошо знакома с теорией и с законом 421-Б, который предписывал убивать инвалидов. Но при чем тут Евгеникова вообще? Вы о чем? Вы уверены, что вы не ошиблись стримом? Ладно, продолжим. Значит, так вот, продолжаем наш разговор. Те, кто отвалились, да, вы пропустили, потом посмотрите обязательно в записи этот момент. Мы где-то на 17-й минуте. Значит, жизнь с юмором, да. Так вот, в 6 лет формируется специнтерес. До 6 лет изучается все. После 6 лет начинаются навыки браться именно на тот специнтерес, на который аутист заточен. Поэтому необходимо начинать наблюдать за ним и вести записи, соответственно, вести наблюдение с 6 лет, чтобы предоставить ему возможность развить свой специнтерес в том варианте, в котором возможно. После переходного возраста, если переходный возраст проходит адекватно, то аутист формирует две вещи. Во-первых, он четко определяет, какие навыки ему нужны для специнтереса. Он уже отбирает конкретно, что он хочет, значит, на что он хочет сосредоточиться. А во-вторых, соответственно, он осознает себя как человека, который может размножаться. В связи с этим необходимо, да, посадить аутиста и несколько раз объяснить ему, соответственно, что такое противоположный пол, потому что если он пойдет методом проб и ошибок, то, соответственно, ничего хорошего с этого не получится. Соответственно, нужно садиться, нужно объяснять, нужно рассказывать, что можно, что нельзя. Соответственно, почему нельзя, почему можно, какие неудобства, да, тебя там могут подстерегать. Ну, как-нибудь по моментам именно, так сказать, сексуального взаимодействия я еще расскажу. Особенно для девочек это, я думаю, будет актуально, для взрослых. Но родители должны понимать, что это момент очень сложный, и ребенку реально очень тяжело. Потому что столько новых ощущений, столько новых изменений и переосознания себя вообще, в принципе, что ты просто не успеваешь, ты уже изменился. А аутисты на любое изменение реагируют очень болезненно. Значит, продолжим дальше. Далее, соответственно, кризисы могут инициироваться в любой момент
когда изменились обстоятельства. Соответственно, до кризиса среднего возраста, и их можно именовать как хочешь, в принципе, их там еще пара штук есть. Да, очень важный момент, где-то 18-20 лет. Это момент, когда человек от подростка, человека, который живет с родителями, от человека, который осознает себя, в общем-то, взрослым, но не очень самостоятельным, как личность, начинает осознавать себя как взрослого. То есть реально как взрослого, который требует отделения, индивидуальности. В этот момент, значит, он должен иметь полный набор своего специнтереса. То есть он должен четко знать, что является его специнтересом и как его приложить на практике. То есть то, к чему нужно стремиться, то, что следует делать родителям, это постоянно искать, начиная с переходного возраста, что делает ребенок, и смотреть, как его навыки можно приложить на практике. Поверьте мне, даже если ваш ребенок рубится в компьютерные игрушки круглосуточно, на этом тоже можно заработать. Во-первых, турниры проводятся, между прочим, по игрушкам. И эти турниры оплачиваются, чтобы вы знали, на них есть призы, это очень серьезные спортивные соревнования. А во-вторых, соответственно, стримы с игр на Ютубе, они собирают... Вообще про Ютуб расскажу отдельно, как аутистам, соответственно, пользоваться Ютубом. Инстаграм я еще сама не освоила, поэтому по Инстаграму советовать не буду. Вот, но по Ютубу, соответственно, я обязательно сделаю отдельный стрим, может быть, даже сегодня. Соответственно, тоже в 35 лет, в 30, 32 и до 35 это может растянуться, мы имеем кризис среднего возраста. Когда аутист подбивает то, что он прошел. Поэтому дело в том, что очень много депрессующих, неопределенных аутистов, если человек не диагностирован, не понимает, не знает. Вот мне повезло, меня диагностировали в 30 лет, поэтому я к кризису среднего возраста въезжаю, что я очень классно, что я еще очень много успею сделать до своего кризиса среднего возраста. Вот. Не зря прожил жизнь. Так вот, почему среди молодых людей сейчас происходит такой момент, что в 35 лет прям резкая депрессия, страшно. Это сам, потому что когда аутист идет недиагностированный по пути, который мы впихали, работа даун, шаббат шалом, вот, он не может развиваться как надо. И он чувствует, что в 35 лет, что он ничего не достиг. Специнтерес не реализован. То, что он должен сделать к 35 годам, это реализовать свой специнтерес. Вот вы знаете, я еще раз вернусь, что реализовать специнтерес нужно обязательно. Это не обсуждается, этот момент не обсуждается, это нужно сделать обязательно. Это должно приносить доход, и это должно быть прямое занятие человека. Извернитесь как угодно, но это должно быть его прямое занятие, если он, конечно, хочет. Потому что, хотя на самом деле это часто занимает достаточно большие усилия, помогите ему. Он хочет, но ему страшно, понимаете? Ну да, еще помните, что специнтересов может быть несколько. Поэтому, если не получается один, реализуйте другой. Но специнтерес должен быть реализован. Это не обсуждается, закон. Далее по возможности. Я дальше не буду лезть. Почему? Потому что просто это не так важно сейчас. Что мы будем делать с кризисами? То есть, что делать, если жареный петух уже свистнул на раковой горе? С детства, с 6 лет у аутиста должна быть груша, подушка. Лучше профессиональная. Сразу она дольше провисит. И она меньше портит руки. Профессиональная груша, взрослая, такая среднего размера, набитая тряпками.
она из хорошей кожи, или прикрутить на стену, или подушку купить большого размера, прикрутить на стену. Просто груша хороша тем, что по ней можно ногами бить, вот, не только руками. Вот. Детям до 6 лет лучше учить локтем, потому что руки еще не очень, пальцы можно повыбивать. Так вот, собственно говоря, у 6 лет у ребенка должно быть место, которое он знает, что может туда прибежать и, соответственно, побить. Причем эта груша должна стоять в его комнате. И лучше навесная, потому что напольные оттаптывают ноги. Ну, это так, по технике безопасности. Так вот, первое. Появляется просто чудовищная агрессия. Она связана с тем, что организм перестраивается, и очень много ресурсов сожрано. Он не понимает, куда бежать, что происходит, почему вдруг рухнул мир. Вообще подобная картинка наблюдается каждый раз при смене обстановки. Либо наблюдается жесточайшая ракушка для рефлексии, и тогда агрессия не появляется. Либо, соответственно, появляется вот эта агрессия. Причем на вашем месте я бы радовался, если появилась агрессия, потому что ракушка может длиться несколько месяцев, пока он все там додумает. А агрессивная, так сказать, динамическая стадия, да, она кончается за неделю-две. Поэтому, как бы, я очень, как говорится, советую из ракушек ребенка в это время выводить. Но если он туда уже сел, то не трогайте, уже бесполезно. Потому что если он уже влез в обдумывание, то вы его уже оттуда не вытащите. Дайте ему время, пусть он порефлексирует сам. Второе. Никаких таблеток успокоительных в это время. Лучше заберите ребенка из школы. Если это происходит во время школы, заберите его, скажите, заболел. Достаньте справку у врача на 2 недели, что у него насморк такой, что сопли аж из жопы текут. Соответственно, и не ходите в школу. Потому что дубасить он будет всех, до кого дотянется. А дома приучайте груши. Если это происходит во время... Поэтому я очень советую, в общем-то, родителям пользоваться вот этими вот моментами, да, что кризис можно инициировать в любое время, и инициировать это летом, когда больше возможности побегать по улице, поорать. Вот, то есть выходите в поле, где нет никого, и побежал. Бежишь и орешь. Вот, то есть это также сбрасывает напряжение. Что еще? Много терпения. Очень много терпения. Значит, чтобы преодолеть кризисы адекватно, значит, что нам надо? Чтобы они инициировались правильно и как можно менее болезненно. Значит, если ребенок ваш маленький, и ему еще нет 1,5 года, значит, обратите внимание на следующие моменты. Я, конечно, понимаю, что если ребенок ваш маленький, то, скорее всего, вы еще видео про аутизм не интересуетесь. Вот. Но, тем не менее, если ребенок ваш маленький, и вы видели это видео, или, соответственно, вам сказали эти рекомендации, обратите, пожалуйста, внимание на следующие признаки. У аутистов с детства нет расфокусированного взгляда, их взгляд строго сфокусирован. Они смотрят на предмет очень четко, очень серьезно, очень вдумчиво. Ребенок начинает очень быстро развиваться, не по годам, проявляя совершенно невероятные умственные способности, при этом не по возрасту быстро начинает ходить, разговаривать, ползать, там что угодно. Вот. Если это произошло чрезмерно быстро, обратите на это внимание. Это говорит о том, что IQ серьезно превышает стандартную норму для консерватора.
Как только IQ вашего ребенка достигнет 100, он начнет вести запись и учет. Поэтому, если ваш ребенок чрезмерно спокойный, сидит, ковыряется с игрушками, осваивает навыки очень быстро, фокусирует, начиная с 3 месяцев, взгляд на предмете очень четко. Очень советую начинать с этим ребенком внимательно и вдумчиво, диалогово разговаривать. Потому что если нет диалога, то, скорее всего, в 1,5 года, несмотря ни на какие прививки, ваш ребенок речь выкинет. Я понимаю, что это рекомендация, скорее всего, в воздух, но, пожалуйста, те, кто смотрит это видео, поделитесь со своими знакомыми, которые, как сказать, только что родили. Пусть они обращают внимание на это. Конечно, круто, когда твой ребенок в год уже предложение говорит, но надо помнить, что эти предложения должны быть к чему-то приложены. Если у аутиста навык не прикладывается, он котируется как бесполезный, а, соответственно, подлежит архивации. Если ребенку, аутисту, если вдруг он научился ползать, а его все время запихивают в манежик, поверьте мне, он откажется от этого навыка. Значит, он не нужен. Дайте ему возможность ползать. Оградите, я не знаю, привинтите мебель к стенке, пусть ползает. Значит, что еще? Дети аутисты невероятно активны, особенно умники. То есть, если ваш ребенок похож с 3,5-4 лет на торпедную ракету, знайте, это не СДВГ. СДВГ, в принципе, можно пойти и, как и депрессию, найти гормональное отклонение, потому что СДВГ, по факту, это нарушение химического обмена. На глаз оно не определяется, только анализами. Соответственно, вы идете, делаете анализ, но если вдруг ваш ребенок похож на торпедную ракету, все сшибает, везде лезет, ребята, это умник. У аутистов-умников очень высокий коэффициент интеллекта, очень высокая скорость интеллекта. Но что делать со своими мозгами, они не знают, поэтому мозги уже убежали, а он еще тут. Это мне напоминает старую игру про Симзов, когда полсима уходила, а ноги еще в другой комнате тусуются. Вот у аутиста в голове происходит та же самая петрушка. И поэтому он пытается все время догнать свои огромные мозги. Что следует сделать? Частая решетка на окне. Потому что это будет первое место, куда он полезет. Частая решетка, никаких москитных сеток. Потому что, причем привинченная на железобетонные болты, потому что он на нее будет биться. Он по ней будет лазить. Поэтому на окно решетка. Мебель. Вот такими 15-сантиметровыми болтами, вот которые я играю, вот он, саморез, вот такими болтами привинчивается к стенам. Из мебели убирается все стекло, увозится куда хотите, потому что это будет первое, что выкинуто будет на пол и разбито. И хрен бы с ними, с вещами, но порежется. После чего, значит, очень хорошо повесить на стенку, значит, всякие лазилки. И если есть возможность организовать такую, значит, этот ребенок не выключается. Это 24/7. Поэтому 5 сантиметров матрас на пол по всей территории комнаты. Вот. Желательно по всей территории квартиры, в общем-то, потому что он будет лазить везде. А химикаты запираются на висячий замок. Причем такой, который желательно закрыт. Потому что наши дети способны расковырять шпилькой что угодно. Я лично открывала замок карандашом подобный.
простым, обычным, грифельным. Поэтому я очень советую при технике безопасности закрывать замок так, чтобы без ключа его открыть было просто невозможно. Значит, что еще? К 8 годам эта гиперактивность снижается, так что не надо есть таблетки, она уйдет сама. Дайте ему возможность осознавать свой организм, и он со временем ее уберет. У меня есть такой ученик, вот, мы выходили на пляж, 15 минут занимались, после чего он тупо бегал. Я ему показывал, знаешь, вот видишь камни на горизонте, давай шуруй туда и обратно. Вот, то есть не гиперактивность таких детей к 8 годам снижается, к 10-11 годам практически исчезает. Школа для таких детей – это каторга, сидеть он просто не может, у него мыслительный процесс останавливается. Его мыслительный процесс функционирует только во время бегания. Дальше. В 10 лет, я уже говорила, ребенок формирует свой специнтерес и осознает себя как взрослую личность. Соответственно, дайте ему возможность, своему аутисту, формировать свой специнтерес. Перестаньте таскать его по кругу по 12 часов учиться. У него просто нет времени на рефлексию. Школа для наших детей только индивидуально. Крайняк маленький класс. Я еще раз говорю, наши дети не должны учиться в общеобразовательной школе. Я, несмотря ни на какую инклюзию, несмотря на то, что в Израиле она очень хорошо поставлена, если инклюзия очень хорошо поставлена, то в школу мы будем ходить пообщаться. Соответственно, в таком случае мы ходим в школу пообщаться, забиваем на учебу, берем программу у учителей. Если там хороший класс, хорошие дети, хорошие взаимоотношения с этим аутистом, пусть он ходит в школу пообщаться. В таком случае вы берете программу у учителей, объясняете, что учить вы будете из этой программы то, что понравится, и, собственно говоря, ходите в школу пообщаться. Вот, то есть это то, что, как говорится, да, есть возможность адаптировать программу под него, научиться в рамках школьной программы по программе, сформированной для всех, он никогда не будет. Аутисту нужна индивидуальная программа, адаптированная под него, и тесты, адаптированные под него. Это педагогическая необходимость, к сожалению. Соответственно, дальше. Я думаю, что по кризисам мы закончили. Что еще? Значит, еще раз повторяю, что кризис у аутиста инициируется по необходимости. Чтобы запустился кризис самостоятельности, необходимо, чтобы у человека была необходимость, да, масло, извините, чтобы человек имел необходимость делать что-то сам. Поэтому в 6 лет вводятся обязанности по дому, какие-либо, хоть самые маленькие, но необходимо понимание личной территории и личных обязанностей. Про это я обязательно расскажу в следующих видео. А сейчас всем счастливо, всем удачи, ставьте лайки, если вам понравилось, подписывайтесь на канал, вы будете получать уведомления о роликах, потому что ролики выходят по велению моей левой пятки. У меня также есть инстаграм-канал. Теперь я сделала себе канал в инстаграме, вы можете меня найти и там законнектиться. Там канал будет посвящен исключительно обучению аутистов, то есть там будут выкладываться материалы короткие, связанные с обучением. Вот. YouTube-канал по-прежнему существует, он по-прежнему основной, потому что он гораздо более для меня удобный, и аудитория его тоже